Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе. Пане Романе, за останні 24 години багато чого відбулося. В першу чергу давайте розпочнемо з того, що над Кремлем літали опять безпілотники. В нас є відео, давайте глянемо на цю красу. От ми бачимо флагшток з цією триколірною тряпкою і підрив. Підрив не сильний, навіть не знесло прапор. Загалом дуже багато думок за останні 24 години про цей наліт двох безпілотників. Що ви про це думаєте? Хто це міг бути? Інсценуація чи що? Ну, первое, беспилотники реальные, то есть удар был именно беспилотниками, причем инициация внешняя, то есть это не сбили беспилотник, не какое-то внешнее воздействие, это либо внешняя инициация, то есть человек, который видел напрямую, допустим, со стороны, подорвал беспилотник, или тот оператор беспилотника, который вел беспилотник, уже он подорвал эту машину. То есть хорошо выполненная операция. В принципе, это могли быть любые добрые люди, если это с нашей стороны. У нас есть такие средства поражения, довольно-таки много. Эти средства, они проходят, ну, они там созданы по определенной технологии типа стелс. Их практически не видят зенитно-ракетные комплексы, невозможно заметить, и они могут проходить в том числе через всю систему ПВО России. Ну, вот один из показателей. Это если наша сторона или какие-то добрые люди, я не исключаю, допустим, работу тех же российских партизан, которые базируются и иногда и на нашей территории, то есть они могут выполнять такого рода действия. Но исходя из дальнейших просто действий уже россиян, здесь, скорее всего, все-таки такая инсценяция нападения, инсценировка нападения с некоторыми признаками информационно-психологической спецоперации. Дело в том, что подали однобоко, развернули сразу, вроде как была подготовка практически, то есть выждали определенное время и дальше раскрутили тему прямого участия украинских спецслужб. Просто сам по себе купол или там воздушное пространство Кремля, но оно не является военной целью. Мы бы не использовали дорогие беспилотники для таких вот такого рода показательных действий. Если бы уже били бы уже там 9 мая по колонне или, допустим, 9 мая по сборищу военных руководителей Российской Федерации. То есть, ну, я думаю, это еще не за горами, то есть тут осталось чуть-чуть. Потому, скорее всего, все-таки это провокация. Провокация российских спецслужб, такой себе кремлевский сахар. Сахар — это уже такой мем стал после того, как россияне взрывали дома еще в районе 25 лет назад. Свои дома взрывали. В Рязани там был рязанский сахар, крайний дом, последний дом, который они заряжали под взрыв. Вот мы видели уже белгородский сахар, когда свои 2 бомбы бросили на Белгород. Ну, это может быть такой кремлевский сахар для того, чтобы повесить на нас такого рода действия. И варианта здесь 2. Первый — это как-то, допустим, обелить свои атаки по некоторым местам в Украине, которые раньше, допустим, не атаковались. То есть вот сегодняшняя атака шахедов могла быть как раз направлена особенно на Киев, там по Верховной Раде, допустим, там по президентскому дворцу. Либо открыть окно возможностей для принятия решения по отмене парада. То есть вот после такой атаки она информационно заложена, это такая мина. Ну а потом уже перед 9 мая, в принципе, если они примут решение отменить парад, то могут сослаться на вот такого рода атаку для того, чтобы обезопасить там прохождение гражданских лиц, некомбатантов, военно-политического руководства, ну как угодно. Потому, скорее всего, ну это мы уже увидим на 9 мая, будет понятно, для чего и кто выполнил эту атаку вчера. Ну, до речі, прес-секретар Путіна
Пєсков вже встиг сказати, що 9 мая не відміняють. Ну, але вони, як ви кажете, вже кинули це в площину розмов, тому тепер вони вже можуть і відмінити. Тому що от не відміняли, тепер відміняємо. Пане Романе, якщо говорити про цю от атаку, дуже цікаво, тому що коли був брянський теракт, перших півгодини зразу почали говорити, що, куди, як. А тут вночі відбувся начебто теракт над Кремлем, а про нього почали говорити вже в обід на наступний день. Теж дуже дивно. До речі, ви згадали про Верховну Раду, про резиденцію президента. Чому раніше не били по таких от центрах прийняття рішень окупанти? Ну, мы же не знаем, били или не били. Дело в том, что большинство ракет сбивалось, и я бы не сказал, что не били. То есть никто не знает маршрутизаторов ракет, потому не факт, что не били, или, по крайней мере, не целились. А то, что у нас ПВО мощное, ну, это все прекрасно знают, потому она работает. И вот крайняя атака это показала. 24 шахеда вышло, 18 сбили, атака была в основном по Одессе и по Киеву. То есть здесь уже понятно сами точки приложения, по крайней мере. Почему по Одессе? Здесь очень важно. Это связка с зерновой сделкой. До сих пор, скорее всего, не решаются вопросы в пользу россиян по зерновой сделке. Вот они ударили по Умане, они ударили по Днепру, по мирным населениям. Вот они ударили по Одессе сегодня. А сегодня должна быть вроде как заседание зерновой сделки. Потому, вернее, продолжаться они никак не соберутся. Значит, чего-то не договариваются. Одесса сама по себе это центр и этого зерна, и центр самого движения, по крайней мере. И сюда же заходит труба, которая должна прокачивать аммиак. Ну, по крайней мере, то, что пытаются протолкнуть россияне. Потому, скорее всего, вот удар именно по Одессе, это в преддверии зерновой сделки, ну а удар по Киеву, это ответка по вчерашним или сценировке, или работе. Я не исключаю, дело в том, что работу российских партизан. Довольно-таки успешная, может быть, контрольная работа. На нее уже как-то отреагировали российские спецслужбы. Но то, что они, допустим, полдня зависли, скорее всего, принимали решение, если это инсценяция, то есть инсценировка, то правильно удар сначала ночью посмотрели, определяли, полдня принимали решение, показывать его или не показывать, потому что фактически ж никто не знал, что был удар по Кремлю. Это потом, когда уже, и опять же, это власти российские, могли бы, если бы это была не инсценировка российская, могли бы они просто скрыть этот удар. Ну, то есть не было и не было. А вот раз показали, подсветили, потому здесь 70-80% это то, что это в чистом виде провокация российская. Пане Романе, якщо говорити далі про нейтралізацію тимчасово окупованого Криму, ми згадували з вами Тамань. До речі, в нас є відео, можемо глянути, як били по Тамані. Вот в верхнем левом углу летит. Идет сработка ПВО. Первая сбитая. Чуть выше сейчас появляется вторая. Второй беспилотник. Отсюда работает ПВО. Вторая летит навстречу, да, ракета. Да, не успевает, и попадание в резервуар идет.